Это вот мы по нашей улице едем в гости к нашей доченьке. По Нострам-д'Авеню и сейчас из Бруклина поедем в Лонг-Айленд. Вот. Вот мой дорогой водитель. Умница. Почти что не матерится. Это же уже здорово. Классно. Сейчас пойдет ногу искать баранью. Мне-то как хорошо сидеть-то вот на сиденье этом самом, который пассажир. Когда меня возят, это же чудо вообще. Сидишь, балдеешь. Это мне нравится. Пока живут на свете хвостуны, мы прославлять судьбу свою должны. Какое небо голубое! Разбоя. На хвостуна не нужен нож. Как же прекрасно Светочка у меня ведет машину. Я просто наслаждаюсь на правом сиденье. Она большая-большая умница. Сейчас она вам скажет свои самые хорошие слова. Ну, правильно, конечно, что. Володя, хватит. Это очень четко. Как? С этого места поподробнее, пожалуйста. Ну, повтори для народа-то. Потом все посмеемся. Вот так вот, уже вечер. Выехали мы где-то в час, а приезжаем вот сейчас уже около 5. Да, ну мы в час выехали в другое место. Ну, неважно, мы стояли около магазина-то. Нет, ну мы же еще заправлялись. Ну, да. Мы выехали без 23, по-моему, от Надкоста. Пол третьего или без 20, вот так вот. Вот смотрите, какие красивые здесь дома делают. Всякое вот тут вот на Новый год. Это же просто красотища. Да. Вот такое вот освещение здесь. 3 дня до Крисмаса смотреть, видишь? Вообще капец. Это самодельная гирлянда, так поверишь? Да, 3 дня осталось. Да, здорово. Да. Вот так вот люди с энтузиазмом ко всему относятся. Офигеть. Вот это классно. Да. Вот это хорошо. Ой, снеговик огроменный. Я вообще не люблю снеговик. Снеговик. Летите. Там был красивый дом. We'll be right back.
Я на спектакль приглашаю, там будет множество затей. Я этих кукол обожаю, как будто собственных детей. Мы вам покажем представление, ах, это просто загляденье, ах, это просто наслаждение, ух, это просто объедение. Эй, старики и молодые, за то, что я творю добро, гоните ваши золотые и не забудьте серебро. Мы вам покажем представление, ах, это просто загляденье, эх, это просто наслаждение, ух, это просто объедение. Окончен бал, погасли свечи. Пора игрушки собирать.